дороги Загорска. На дороге в Загорск, понимаешь невольно, что осень затеряю с блюдой и август обычную власть, что дороги больны, что темнеет не в десять, а в осень, что тоскуют поля. И судьба не совсем удалась, что с рождением ребенка теряется право на выбор, и душе тяжело состоять при разладе таком, где семейный сонет заменил холостяцкой дрибом. И нельзя разлюбить, и противно влюбляться тайком. А дороги в Загорск, понимаешь невольно, что время не когда, и судьбы никому не дано перешить. Коли вот высота, коли сделалась горьким, коли осень для бедного сердца плохая опора, и слова из романса мне некуда больше спешить, так и хочется крикнуть в петлистое ухо шофера. Петлистое ухо шофера.